Сегодня друзья и знакомые вспоминают Анатолия Смилингиса, краевед, заслуженный работник культуры Республики Коми, исследователь ГУЛАГа. Более 40 лет он возглавлял Карткировский дом пионеров и школьников. Всю свою жизнь Анатолий Антонович посвятил изучению Коми-края. Сегодня ему исполнилось бы 94 года. В Карткиросе, на его малой родине, прошли памятные мероприятия. Те, кто знал Анатолия Смилингиса, посетили его могилу, места бывшего лагеря и захоронения заключенных. Именно этому исследованию ГУЛАГа историк посвятил большую часть своей жизни. Татьяна Супряткина продолжит. Раннее утро, начало рабочего дня, а возле могилы Анатолия Смилингиса огромное количество людей. Кто-то лично с ним был знаком, кто-то слышал о его исследованиях, а кто-то вырос под его руководством. Для каждого из них Анатолий Смилингис был соратником, другом, наставником. Сегодня большое мероприятие, да, Анатолий Анатольевич сегодня было бы уже 94 года, да, конечно, это возраст. Все мы знаем, какое значимое он сделал у нас в жизни района и села, какую работу он проводил здесь. Долгое время работал он и руководителем у нас Дома пионера, все его знают. Я его помню еще с 7 класса, первый раз я его увидел, когда приехали на хоккей наиграть. Он судил у нас, вот первый раз я его тогда увидел, человека. И постоянно где-то мы пересекались, конечно, и все знаем, сколько он сделал. Мать – учительница, отец – директор школы. Возглавлял местное отделение националистической партии. Казалось бы, успешная, благополучная семья, но все рухнуло в один день. Перед самой войной 14 июня 1941 года семью депортировали из Литвы, а отца разлучили с близкими навсегда. 14 лет Анатолий остался с матерью и маленькой сестрой Ритой. Долгий путь в поезде, затем на барже, и вот их встречает суровый Коми-край. В спецпоселке второй участок. Мать нашла работу в местной бане, а Анатолий пошел валить деревья. После ареста матери за то, что украла несколько зернышек овса, Анатолий начал пухнуть от голода и чуть не умер. Голод, постоянные болезни, он мог погибнуть много раз, но выжил. Здесь был поселок, огороженный частоколом, окруженными 4 или 5 вышками сторожевыми, и внутри стояли бараки. В этих бараках вроде как зашли, мы выбирали место. Первые были никаких людей, но чувствовалось, что люди только-только ушли, и некоторые женщины нам говорили, что даже печки были теплые. Конечно, первые недели, пока мы знакомились, нас оставляли в покое, но через неделю уже всех начали направлять в лес, как мы тогда выражались, пилить дрова. И мы начали вот в этих местах где-то пилить первые бревна. Женщины были одеты, в то время в платьях, чулках, туфлях. Представить себе идти. Но мы, пацаны, нам было интересно, попилим, погуляем. Вот, а женщины не спилят одно дерево за весь день, другой день рубят сучи, гоняют комаров, то есть никакой производительности не было. Но уже к осени, естественно, шла война, и дисциплина ужесточивалась. К осени появились, кроме нас, литовцев, здесь много китайцев, корейцев. Появляются потом немцы, финны. Жизнь и работа в лесу оставили свой отпечаток. Его любовь к природе, к лесу была так велика, что после войны он начал водить детей в походы. В 1955 году Анатолий получил из Литвы извещение о том, что отныне свободен. Однако на родину не вернулся. Посвятил себя детям и изучению Коми-края. Вместе с подростками ходил на Северный и Приполярный Урал, Северный и Южный Тиман. На плотах, байдарках и надувных лодках сплавлялся по всем крупным рекам Коми. Из походов привозили множество находок, по деревням собирали воспоминания старожилов, обнаружили даже места поселений людей каменного века. Мы стоим на местечке Кортяга, большая территория железного леса. Вот. И все названия местности более древние получают от вод, от рек, от озер. Я читаю, что это озера, которые упоминаются в первых летописных озерами Кортовскими. И сегодня даже они связаны
протоками с Вычегдой очень удобное место для стоянки, построиться, ремонта судов. И здесь вот я читаю, в этом месте вполне возможно существовала вот так называемая застава или гавань новгородских первопроходцев. Но главной своей задачей Анатолий Смелингис считал поиск могил заключенных ГУЛАГа и увековечение их памяти. Он исследовал старые лагерные кладбища, ставил кресты и памятные знаки над безымянными могилами. Много лет вел переписку с родственниками погибших, составлял отчеты о находках, помог найти не одну сотню репрессированных потомков. Вместе с Анатолием Смелингисом остановилась целая эпоха, человек которого принудительно вывезли из дома, которого Север с первого дня не жаловал. Но именно этот суровый край стал для него родным. Ему он и посвятил всю свою жизнь.